Здравствуйте! В эфире информационная программа «АЛАТО». В студии работает Светлана Ахматалиева. В начале выпуска коротко о главных темах дня. Гонка началась. С сегодняшнего дня официально стартовала предвыборная кампания. Агитацию ведут 15 партий. Соблюдение санитарных норм все еще актуально. При внезапных проверках во время рейдов по увеселительным заведениям выявляются различные нарушения. Предприятие простаивало с 2000 года, и только в прошлом году удалось начать реконструкцию. Как удалось возродить молочный завод в Карабалте после пандемии? С сегодняшнего дня официально стартовала предвыборная кампания. В течение 30 дней 15 политпартий могут вести агитацию. Также сегодня между ЦИКом и партиями, участвующими в выборах, был подписан меморандум. Партии обязались вести избирательную кампанию на принципах открытости и взаимоуважения и соблюдать нормы законодательства. Кроме того, представители ЦИКа ознакомили кандидатов с правилами ведения агитации, рассказывает Бигаим Бигалиева. В Центре избирком для участия в выборах подали заявление 44 политические партии. 17 из них провели свои съезды, предоставили в ЦИК списки кандидатов и официальные документы. Однако не успела стартовать агитация, как уже разгорелись споры. Отметим, 3 сентября ЦИК не зарегистрировала списки кандидатов от политических партий Бүтүн-Кыргызстан и «Актив». С таким решением лидеры кандидаты партии Бүтүн-Кыргызстан не согласились и сообщили, что обратятся в суд. Напомним, ранее в ЦИК с жалобой обратился бывший депутат Турсунбай Бакир Уулу, входящий в состав этой партии. ЦИК его заявление не удовлетворил. Таким образом, в настоящее время право участвовать в выборах получили 15 партий. Центр избиркомом специально создан на официальном сайте Центральной избирательной комиссии, создан ресурс, там будет размещен программа политической партии и сведения о кандидатах в списке политических партий. И этим самым может пользоваться все граждане Кыргызской республики и ознакомиться с программами политических партий и сведениями о кандидатах, выдвинутые в списке кандидатов. С сегодняшнего дня официально стартует предвыборная кампания. Выборы в парламент назначены на 4 октября. В течение 30 календарных дней политические партии, зарегистрированные ЦИКом, имеют право распространять различного рода агитационные материалы. В случае нарушения ими требований в их отношении будут приниматься соответствующие меры. В период агитации любая реклама от политических партий должна осуществляться в соответствии с правилами, утвержденными Центризбиркомом. Их надлежащее исполнение контролируется специальной рабочей группой. Политическим партиям, нарушившим нормы избирательного законодательства, сперва дается предупреждение. Если они нарушили 2 и более раза, то предусмотрены штрафы в соответствии с кодексом о нарушениях. Если и эти штрафы не подействовали на политические партии, то Центральная избирательная комиссия вправе рассмотреть вопрос об отмене регистрации политических партий. Между тем, сегодня ЦИК и политпартии подписали меморандум о честной предвыборной гонке. Партии обязались вести избирательную кампанию на принципах открытости и взаимоуважения и соблюдать нормы законодательства. 13 партий подписали данный меморандум и взяли на себя обязательство работать в интересах граждан, соблюдать законы, соблюдать предписания, нормы этического характера, не применять какие-то нечестные правила игры, не распространять о конкурентах заведомо ложные сведения. Еще до начала агитационного периода разногласия между отдельными партиями и Центризбиркомом вызвали в обществе негодование и неоднозначные мнения. Если некоторые предполагают, что борьба на выборах будет жесткой, то другие надеются, что в условиях нынешней пандемии любое политическое действие пройдет спокойно и мирно. Сейчас находимся на той стадии выборов, когда с сегодняшнего дня началась предвыборная агитация. Хотелось бы, конечно, и будем надеяться, что выборы прошли на законном уровне. Тут только останется соблюсти те необходимые условия и требования, которые там требуются из-за этой ситуации. Отметим, на днях состоится жеребьевка для определения последовательности использования партиями бесплатного эфирного времени на телеканалах КТРК, ЛТР и Биринчи радио. Сначала будут организованы выступления представителей партии, затем будут выступать молодежь и женщины, и в завершение пройдут дебаты лидеров. Бигаим Бигалиева, Алмаз Нурманбетов, АЛАТО 24.
Вице-премьер-министр Акрам Удумаров провел очередное заседание республиканского штаба по оказанию содействия избирательным комиссиям в решении оргвопросов и материально-техническом обеспечении проведения выборов. Он отметил, что на заседании Совета безопасности в узком составе было поручено в срок до 15 сентября совместно с ЦИКом, местными госадминистрациями, мэриями Бишкека и Аша и органами местного самоуправления разработать и утвердить план по недопущению заражения граждан и работников избиркомов коронавирусом и внебольничной пневмонией во время посещения избирательных участков в день выборов, а также обеспечить надлежащий эпиднадзор в день голосования. На заседании штаба заслушаны доклады относительно приезда международных наблюдателей, рассмотрен вопрос по обеспечению соответствующими документами лиц, находящихся в местах содержания под стражей в качестве подозреваемых и обвиняемых. По итогам заседания профильным госорганам дан ряд поручений. По итогам заседания Совета безопасности подписано решение, включающее комплекс рекомендаций государственным и местным органам власти по проведению выборного процесса. Все пункты должны быть выполнены качественно, своевременно и в полном объеме. Одним из важных пунктов значится в срок до 10 сентября совместно с правоохранительными органами разработать и утвердить план мероприятий по обеспечению правопорядка и безопасности граждан в период подготовки и проведения выборов депутатов Джугурку-Кенеша. Генпрокуратура будет отслеживать сообщения и публикации в СМИ и на интернет-ресурсах касательно выборного процесса. Решение принято на очередном заседании Совбеза, прошедшего 1 сентября. Созданы штабы во всех подчиненных территориальных прокуратурах. Как будет исполняться решение Совбеза, выясняла Надежда Усова. Главное требование на период выборного процесса – это соблюдение избирательного законодательства. Требования определены и поставлены Советом безопасности перед каждым госорганом. Напомним, 1 сентября Совбез в узком формате провел заседание под председательством президента Сооронбая Жээнбекова, где обсуждались вопросы подготовки к предстоящим выборам депутатов Джугурку-Кенеша. Сейчас задача провести честные и прозрачные выборы, и здесь немалую роль играют интернет-ресурсы и СМИ. Следить за тем, какая информация подается, поручено Генпрокуратуре. В настоящее время прокурорами обеспечивается мониторинг сообщений и публикаций в средствах массовой информации, а также интернет-ресурсах и распространение поступающих жалоб и обращений в соответствии с требованиями законодательства. Органы прокуратуры осуществляют надзор за соблюдением органами исполнительной власти, местного самоуправления, их должностными лицами, избирательного законодательства, а также рассматривают заявления и жалобы на их действия, за которые предусматривается ответственность в соответствии с законом. Распоряжением Генерального прокурора Кыргызской Республики от 30 июля 2020 года образован штаб Генеральной прокуратуры по подготовке органов прокуратуры к предстоящим выборам. Вместе с этим аналогичные штабы созданы в подчиненных территориальных прокуратурах. Кроме этого, проводится ряд других организационных мер по усилению надзора за соблюдением требований Конституции и законов Кыргызской Республики в период подготовки и проведения выборов депутатов Джугурку-Кенеша Кыргызской Республики, о чем также даны соответствующие указания областным, городским и районным прокуратурам. Политологи решения Совбеза называют своевременным и необходимым. Предстоят очень большие политические события, выборы парламента страны. И в течение месяца все средства массовой информации будут очень активно вовлечены в этот процесс. И в этом отношении, конечно, как страна, где в основном очень сильно действуют два принципа. Это принцип демократии и, в первую очередь, средства массовой информации, свобода слова. Это обращает на себя внимание, поскольку мы видим, что в последнее время не только в Кыргызстане, но и во всем мире информационное поле забито всякими ненужными материалами, включая и больше всего, наверное, фейковыми новостями, когда без никаких доказательств, каких-то причин, логических связей допускаются очернения, клевета, подстава. Когда люди же теряют разум, начинают ради собственных выгод использовать всевозможные пути для того, чтобы добиться своей цели. Если работу СМИ можно отследить, то вот в интернет-ресурсах все намного сложнее. Здесь за распространение лживой информации ответственность персональная. Социальные сети абсолютно не подконтрольны, они подконтрольны только тем, которые создали. Контролировать публикации, каким-то образом влиять на их содержание уже никому не под силу. Исходя из этого, можно сказать, что и наши граждане пользуются всеми возможными вариантами
публикациях материалов на таких платформах, как Facebook. Но это уже на совести именно автора, поскольку если ты законопослушный, понимающий ситуацию, и тем более такую ситуацию, которая складывается в Кыргызстане перед выборами, они должны привлечь вот, к своему пониманию, благоразумию полный свой опыт, чтобы не допустить каких-то обострений ситуации, каких-то непонятных ходов, которые могли бы взбудоражить общество. Совбез до 10 сентября поручил государственным и местным органам власти совместно с правоохранительными органами разработать и утвердить план мероприятий по обеспечению правопорядка и безопасности граждан в период подготовки и проведения парламентских выборов. Надежда Усова, Руслан Сабатаров, Алато 24. Генпрокуратура Кыргызстана проверяет подготовку избирательных участков для голосования лиц с ограниченными возможностями здоровья. Отдельные помещения избирательных участков не были оборудованы специальными приспособлениями, пандусами, поручнями, кнопками вызова помощи, отвечающими потребностям избирателей с ограниченными возможностями и не обеспечены телефонной связью. Органами прокуратуры были внесены 7 предписаний об устранении нарушений закона, по которым принимаются соответствующие меры. Совет безопасности в целях предотвращения распространения коронавирусной инфекции, локализации очагов заражения и нивелирования угроз для экономики в период с января по июль провел 8 заседаний, на которых руководителям госорганов были даны соответствующие рекомендации. Секретариат Совбеза на постоянной основе проводит мониторинг реализации всех принятых решений с изучением принятых мер со стороны задействованных госорганов по исполнению мероприятий, предусмотренных этими решениями. В настоящее время секретариат проводит детальное исследование, анализ условий и причин, способствовавших распространению коронавируса на территории страны, в отдельных случаях повлекших за собой летальные исходы, в том числе неготовности госорганов, включая организации здравоохранения, к оказанию скорой медпомощи населению. Итоги проведенного анализа будут вынесены на заседание Совбеза для принятия соответствующих организационно-управленческих выводов и дачи дополнительных рекомендаций, направленных на недопущение аналогичного ухудшения санитарно-эпидемиологической ситуации в стране. Следует отметить, что в настоящее время со стороны органов финансовой полиции также проводятся досудебные производства по фактам халатности со стороны отдельных должностных лиц Республиканского штаба по борьбе с распространением коронавируса и Минздрава, коррупции, выразившейся в лоббировании интересов фармкомпаний и заключению заведомо невыгодных для государства контрактов, осуществлению госзакупок, причинивших крупный ущерб или особо крупный ущерб государству. Секретариат Совета безопасности просит все заинтересованные стороны, граждан, экспертов и институты гражданского общества направить имеющуюся информацию и предложения по данному вопросу для их исследования и анализа, а также обобщения с материалами, готовящимися к заседанию Совета безопасности. На сегодняшний день 18 семьям погибших медиков направлены денежные компенсации по 1 миллиону сомов. Об этом на онлайн-брифинге сообщил замминистра здравоохранения Нурболот Усинбаев. Он также добавил, что спецкомиссия рассматривает еще около 800 заявок на получение компенсации в сумме 200 тысяч сомов. Усинбаев также рассказал об эпидситуации в стране. На 4 сентября количество выздоровевших снова превысило количество заболевших коронавирусом почти втрое. По республике зарегистрированы 92 новых случая заражения ковидом, а выписаны из стационаров 252 пациента. Среди них есть и медработники. Из числа медицинских работников зарегистрировано 9 новых случаев за прошлые сутки. Это 1 случай в городе Бишкек и в Иссыкульской области 8 случаев. В последнее время, как вы заметили, в Иссыкульской области, в Баткенской области сохраняется достаточно напряженная ситуация. Кстати, что касается медицинских работников, то специально созданная Минздравом комиссия продолжает рассматривать заявки на получение компенсаций в размере 1 миллиона сомов семьям медиков, погибших от коронавируса, а также по 200 тысяч сомов медработникам, заразившимся ковидом на службе. На сегодня ситуация выглядит следующим образом. Выплачено 18 семьям по 1 миллиону сомов. Рассматривается 34 случая. Заявки на получение компенсации 200 тысяч сомов поступили.
из Ожской области 113, из Таласской области 33, из Чуйской области 337, из Баткенской области 25, из Нарынской области 35, из Иссыкульской 48, из РКИП 14, а также заявки из ЦГСН, Нацгоспиталя и ОЦСМ. Всего 800 заявок. Выплачено 7 медработникам. Усенбаев также затронул еще одну проблему, волнующую кыргызстанцев. Это синдром Кавасаки. По словам замминистра, синдром не имеет свойства передаваться и в основном проявляется у детей, которые кроме вируса имеют другие сопутствующие заболевания, такие как бронхиальная астма и ожирение. Клинически проявляется лихорадка, изменениями в слизистых оболочках кожи, изменяются лимфатические узлы, возможно поражение коронарных и других висцеральных артерий. В случае появления таких синдромальных явлений наши врачи смогут это отдифференцировать, рассмотреть и обеспечить соответствующее лечение. Особых таких причин для паники, так скажем, на сегодня нет. На сегодня зарегистрировано 44 227 случаев заболевания коронавирусом, из них 1443 дети. Но среди детей, перенесших коронавирус, не зарегистрированы случаи проявления синдрома Кавасаки. Тем не менее, министерством разработаны клинические протоколы для лечения синдрома. Елена Ткаченко, Бексултан Курманбекулу, Алато, 24. Коронавирус, к сожалению, еще не побежден, и в Кыргызстане по-прежнему заболевают люди. Но многие граждане забывают об обязанности защитить самих себя и окружающих от риска заражения. Об этом свидетельствуют проведенные рейды по увеселительным заведениям. При внезапных проверках выявляются различные нарушения. Нарушения выявились у самого порога. Температуру никто не измерял, не соблюдена и дистанция между столами. На улице дождь, поэтому только пересадили, а так мы в зал вообще не запускали никого. Сделал, как 17 марта закрыли, вот только сегодня открыли. Как бы менеджер не утверждал, что ими соблюдаются все санитарно-эпидемиологические нормы, было превышено и количество посетителей. Клиентов 52 и сотрудников 16. Уже идет нарушение. Клиенты и после продолжали подтягиваться и спокойно проходить внутрь. Никто не говорит. Типа, подожди. Заходит. Никто. Да, не антисептик никто не побрызгал. Bu yoq qanchaga chayin ishlaydi bilasizda? Shu bilmayapsiz. Birinchi yil keladizmi? Birinchi yil keladasiz. Хорошо. Qancha kishi kelgan tasan? Biz 4 4. Провоцируйте удостоверение тартқанға болмайды. Я же представился, камераға көзінше визуально сами посмотреть. А сен суретке тартқанға болмайды. В другом увеселительном заведении, как таковых, нарушений не выявлено, но у порога мобильную группу администрация встретила агрессивно. Прекратить съемку в баре начала требовать и одна из клиенток, хотя ее не снимали. Показывала удостоверение, мешала работе. Уберите, не важно, снимайте. Я спрашиваю, почему пришли? Ну, в общем, полностью количество людей полностью снимают. Уберите съемку, просто прошу вас. Санитарные нормы соблюдаются? Нет, просто мы санитарные нормы, вот мы туда... Не, вы мы вам не мешаем, вы сидите, как сидели. Ну все, тогда просто снимай, почему? Да, все, а что сейчас? Покажите, пожалуйста, удостоверение. Я узнал, что завтра. Без 5:12. Еще в одном кафе полно клиентов, явно больше 50. О дистанции между столами здесь тоже не может быть речи. Лишь увидев проверяющих, посетители в срочном порядке начали расплачиваться и покидать заведение. Ответственных лиц развлекательных учреждений обязали написать объяснительные. Эти факты зарегистрированы в ЕРПП УВД Октябрьского района. Начато досудебное производство по статье 127 прим. 1. Это нарушение требований правил ограничительных мероприятий и карантина Кодекса Кыргызской Республики о проступках. В данное время в рамках настоящего досудебного производства будут проведены все необходимые процессуальные действия, по результатам которых будет дана соответствующая юридическая оценка владельцам и арендаторам. По информации санитарно-экологической инспекции мэрии, с марта в ходе ночных рейдов проверено свыше 4000 кафе и ресторанов. По статье 293 Кодекса о нарушениях составлено 397 протоколов на сумму чуть более 1 700 000 сомов. Да и в дневное время увеличилось количество поминок и торжеств с большим количеством людей.
В муфтияте есть закрепленные молдо, читающие Куран на поминках. С ними постоянно проводится разъяснительная работа. Хозяевам поминок и заведений они ставят свои условия, чтобы количество людей не превышало нормы, соблюдались санитарные требования. Но в последнее время к их услугам особо не обращаются. Для прочтения молитвы приглашают из числа своих родственников, знающих Куран. Ужесточить наказание за проведение различных торжеств и поминок, а соответствующим структурам усилить контроль над проведением мероприятий в кафе и ресторанах поручил премьер-министр. Информация со всех регионов предоставляется ежедневно. Рейд проводит, он неэффективен, ваш рейд. Знаете почему? Потому что вот 3000 сомов там налагаете штраф, оказывается, на месте, и все на этом. Давайте, создавайте группу и по всем этим, где будет проводиться вот такие веселительные мероприятия. Кодекс негізінде самый максимальный штрафтарды қолданылған. Это раз. Второе, то, что у нас разрешено 50 или 100 человек. Если кто превышает эту норму, их тоже налагать штрафом, давайте, возбуждать уголовное дело. По всей территории республики данное мероприятие должно быть усиленно проведено. Многие опрошенные нами граждане отмечают, что пока рано расслабляться. Такого мнения мобильные бригады призывают придерживаться всех граждан. По идее, еще не все выздоровели. В условиях пандемии надо ограничивать все, конечно. Сейчас мы же не знаем, что будет дальше. В таких жестких ежовых рукавицах не стоит держать. Как-то надо все равно продумать, расслабление может сделать. Пока что, я думаю, массово собираться не стоит. На поминки, на то и на всякие празднества не хожу. А кто ходит на эти мероприятия, это их решение, я их не осуждаю. Я сам, как медик, на это отрицательно отношусь. Ну, мы сами не ходим, но и другим тоже не советуем. Дамира Базарбаева, Руслан Сабатаров, Ирлан Джунушалиев, Улугбек Абдиев, Алато, 24. Предприятие простаивало с 2000 года. Все это время местным фермерам приходилось давать на переработку молоко в соседние районы. Только в прошлом году удалось начать реконструкцию. Помог Российско-Кыргызский фонд развития. Закуплено современное оборудование. И вот сейчас завод в Карабалте перерабатывает до 50 тонн молока. Это в сутки. Как удалось возродить молочный завод после пандемии, узнавала Аяна Дюшикеева. Это сейчас объем производства удалось довести до 50 тонн ежесуточно. 20 лет молокоперерабатывающий завод в Карабалте простаивал, хотя когда-то был одним из крупных в стране. За все то время, что предприятие не функционировало и фактически находилось в заброшенном состоянии, местным фермерам приходилось сдавать молоко в соседние районы. Теперь же такой проблемы нет. Фермеры вокруг здесь... В основном Московский район, Джаильский район и Панфиловский район. Летний период производитель молока очень много производит молока, а зимний период мало. Когда молоко дешевое, в основном летом продавали нам. А сейчас со временем она будет и зимой, и летом стабильно будет работать. То есть крестьяне могут сдавать зимой подороже, чем лето. Вот у нас сезонный фактор сейчас очень большой был. Сейчас уже фермеры тоже как бизнес рассматривают. Предприятие, словно феникс, возродилось из пепла, когда его приобрел частный инвестор. Это другой завод, занимающийся переработкой молока в Канте. В реконструкцию предприятия был вложен почти $1 миллион. Помог Российско-Кыргызский фонд развития. Удалось расширить производственные помещения и установить современное оборудование. Открытие завода Джаил Милк стало первым крупным после пандемии. С самого разгара пандемии, когда вот активно в стране распространялся вирус, они провели строительно-монтажные работы, поставка оборудования. И это для нас очень большая победа. Я считаю, что победа для всего Кыргызстана, так как это первый крупный проект после пандемии. Это вот у нас начинается развитие обратно. Сливочное масло, сгущенное и сухое молоко уже начали экспортировать. Сейчас здесь трудятся до 50 сотрудников из числа местных жителей. Уже в следующем году предприятие планирует значительно увеличить объем производства, а вместе с тем увеличить и количество рабочих мест. 80% экспортоориентированное предприятие – это произведенный продукт сухое молоко и масло. В основном экспортируется в Россию, Казахстан, и Таджикистан, Узбекистан. То есть со временем еще мы внедряем систему ХАС и стандарт ISO 22000. Договор заключили, сейчас идет
разработки. Даст Бог, если внедрим, надеемся на скорое времени экспортировать в Китай. Молокоперерабатывающая сфера страны, поставляя экологически чистую продукцию, имеет потенциал конкурировать на внешних рынках. Подобные предприятия необходимо открывать в каждом из регионов для снижения внутренней миграции, отметил президент Сооронбай Жээнбеков. Он посетил завод накануне в ходе рабочей поездки в Чуйскую область. Для наращивания производственной мощности на местах, начиная с 2018 года, львиная доля средств финансовых институтов была повернута именно в регионы страны. Аяна Дюшикеева, Азамат Джапаков, Ала-То, 24. В селе Торткуль Узгенского района, где в 2017 году произошли стихийные бедствия, строятся ирригационные сети. Однако еще до окончания строительства местные жители, сомневающиеся в качестве водоканала, обратились в соответствующие службы. В свою очередь строительная компания заявляет о полном соблюдении строительных норм. С ситуацией знакомился первый вице-премьер Алмазбек Баатырбеков. Семья Тургунташ Каджиматовой была переселена в село Анакызыл после того, как 3 года назад в селе Аюсай Узгенского района оползень унес жизнь человека. С помощью государства семье удалось построить новый дом, приобрести и приумножить поголовье скота. Овощи и фрукты ежедневного потребления покупают на ближайшем рынке. Из-за отсутствия воды они не могут их выращивать дома. Кроме того, в новостройке есть проблема с питьевой водой. Скорее бы решилась проблема с водой. Доступ к чистой воде у нас есть раз в 2 дня. Эту воду мы используем и для себя, и для скота, и для огорода. Если появится вода, мы будем сами выращивать картошку, лук, морковь. А так нам приходится все это покупать. До решения проблемы с поливной водой в жилмассиве остался всего месяц. Для этого сейчас здесь строится ирригационный канал протяженностью 9 километров. На это из республиканского бюджета выделено 35 миллионов сомов. Также в этом году по просьбе местных жителей водоканал был продлен на 2,5 километра. Проект был завершен в 2019 году. Дополнительные 2,5 километра будут проложены до 30 сентября. Есть некоторые вопросы. Решим их и после проверки комиссии сдадим в эксплуатацию. Тем временем жители населенного пункта, которые сомневаются в качестве канала и сроках его завершения, совместно с представителями местных властей обратились к соответствующим службам с предложением изучить строительство на месте. Выслушал мнение сторон и первый вице-премьер-министр Алмазбек Баатырбеков. Специалисты территориальных подразделений Госэкотехинспекции отмечают наличие технических неисправностей в строительстве канала. В настоящее время дело расследуется районной прокуратурой. Проверки проводились ежемесячно. Проверяли не менее 15 раз. При соединении лотков были обнаружены технические ошибки. 3 месяца назад мы передали это дело в Узгенскую районную прокуратуру. Сейчас оно расследуется. Госагентство водных ресурсов отмечает, что пока рано делать выводы по имеющимся обстоятельствам. Еще есть время до завершения проекта, а качество строительства находится под личным контролем агентства. Сентябрь айында ушел рабочая комиссия түзүлүшү керек. Эта работа еще не завершена. Будет создана рабочая группа, которая тщательно проверит качество. И если водоканал будет соответствовать нормам, только тогда и будет сдан в эксплуатацию. Поэтому рано делать выводы. Первый вице-премьер, ознакомившись с ситуацией, дал строительной компании срок решить эти вопросы. Он также призвал к целевому использованию средств, выделяющихся из госказны. Специально приехал сюда, чтобы ознакомиться с ситуацией на месте. Строительная компания попросила время. Если работа не будет завершена вовремя, будут применены соответствующие меры. Сейчас мы дали им предупреждение. В новом жилмассиве, основанном 3 года назад, поселились 246 семей. Для безопасного размещения граждан, подвергшихся оползневой опасности в аильных округах Зергер, Аюсай и Джалпакташ, государством трансформирована площадь в 42 гектара в Торткульском аильном округе. Бегаим Бегалиева, Миргуль Бокошева, Ала-То, 24, Ошская область. Госагентство водных ресурсов в рамках программы развития систем питьевого водоснабжения, водоотведения и улучшения санитарии планирует обеспечить 822 села чистой питьевой водой. Об этом на брифинге сообщил замдиректора Госагентства водных ресурсов Сайпидин Мумунов. В настоящее время 70% поставленных задач выполнено, оставшиеся агентство выполнит к 2024 году. На данном этапе чистой питьевой водой обеспечивают исключительно те местности, где отсутствует система водоснабжения или же она устарела, сказал Мумунов.
На сегодняшний день ведутся проекты при поддержке Всемирного банка на общую сумму 71,2 миллиона долларов, которая охватывает 33 села Ольской области, также 41 село Чуйской области и 17 сел Иссык-Кульской области. В целом 91 село будет обеспечено чистой питьевой водой при поддержке Всемирного банка. В Таласской области реализуются 3 проекта по чистой питьевой воде. 2 из них оценены на более чем 100 миллионов сомов. Кроме того, на данном этапе в селе Чон-Карабура за счет местного бюджета ведется ремонт дороги республиканского значения. И при финансировании из государственной казны решается вопрос с обеспечением питьевой водой. Ежегодно за счет местного бюджета Карабуринского аильного округа на 4 миллиона сомов проводятся ремонтные работы сельских дорог. На асфальтирование центральной улицы села Чон-Карабура из местной казны было выделено 7 миллионов. Вместе с тем установили ночное освещение. Все средства местного бюджета использованы по назначению, отремонтированы дороги, проведено освещение, а в отдельных местах заменили старое на новое. В этой местности были перебои в системе подачи питьевой воды, поэтому в прошлом году было решено выделить на проект 32 миллиона сомов. Проведена водопроводная линия протяженностью 14 километров. В селе проложим трубу протяженностью 11 километров. После этого к Новому году сдадим объект. Питьевой водой будут обеспечены жители 9 улиц западной части села, а также достаточно воды будет и для жителей других улиц. И в селе Аманбаево за счет республиканского бюджета реализуется проект «Тазасу». Работы завершены на 60%. В селе Аманбаево ждут поступления средств для продолжения работ. На этот год было предусмотрено всего 1 миллион сомов. Кроме того, началась реализация подобного проекта в селе Люзгурюш Бакаятинского района. В селе Чон-Карабура проект, возможно, полностью завершим до 1 января. В прошлом году полностью сданы в эксплуатацию объекты Тазасу в селах Караарча, Акташ, Ташбашат Манасского района. Вместе с тем увеличена подача питьевой воды жителям Аильного округа Калба Таласского района. Вера Черникова, Усен Кульбаев, Салика Сариева, Нурлан Иманалиев, Алато-24, Таласская область. В рамках государственной программы в каждом регионе производится укладка асфальта на не менее 3 километрах дорог. В Баткенской области в этом году запланировано заасфальтировать 18 километров. На сегодняшний день работы на 12 из них уже завершены. Среди них дороги в селе Кызылбель Баткенской области. В приграничном селе Кызылбель примерно с 2000 домохозяйств асфальтируют 1 километр дороги. На этой оживленной улице находится школа, детский сад и другие социальные объекты. Прежде местные жители утопали в грязи в дождь и задыхались от пыли в сухую погоду. Особенно страдали дети. Стоило проехать машине, как пыль поднималась столбом. По ней они идут в школу. Младших возим в детский сад. Даже коляска поднимала ужасную пыль. А теперь не нарадуемся. Жители села очень рады таким переменам, которые реализуются благодаря году развития регионов. Асфальтирование дороги, которая на протяжении 50 лет не ремонтировалась, потянуло за собой и улучшение инфраструктуры. Кроме этого, в год развития регионов, цифровизации и поддержки детей в нашем регионе произошло много улучшений. Ремонт дороги – это только одно из них. По Баткенской области всего будет произведена укладка асфальта на 3 километрах внутренних дорог. Для этого будет выделено более 15 миллионов сомов. Также в этом году дорожно-эксплуатационным предприятиям была выдана новая техника, и они сами занимаются укладкой асфальта. До этого такие работы проводились подрядчиками, которых выбирали через тендер. Благодаря этой технике мы теперь сами можем обслуживать дороги. Она на нашем балансе во всех районах и городах. У нас теперь есть асфальтоукладчики, катки и тяжелые грузовики. До конца этого года в Баткенской области в 5 городах и 3 районах будут заасфальтированы 18 километров дорог. До сегодняшнего дня асфальт уложен на 12 километрах внутренних дорог. Из бюджета предусмотрено на эти работы 95 миллионов сомов. Нурбек Иманов, Нуркыз Абдрахманова, Нургазы Джайнаков и Рыспек Мазаитулу, Алато-24, Баткенская область. В этом году в Баткенской области сошло 22 селя, что сильно ударило по бюджету страны.
К счастью, от стихийных бедствий никто не погиб. Для предотвращения стихии и восстановления после них последствий МЧС активно проводит работу на 91 участке. В этом году в Кадамджайском районе сошло 4 селевых потока. Местные жители понесли серьезный материальный ущерб. Теперь сотрудники МЧС занялись укреплением арыков. На сегодня работы ведутся в селе Каракечу. Побеседовав с местными властями и жителями, мы пришли к решению, что будем расширять место, по которому может пройти сель, на 9 метров. Со стороны МЧС для строительства бортов выделено 37 тонн цемента и 170 килограммов арматуры. Укрепление берегов спасет от селевых потоков дома и поля местных жителей. Они благодарны спасателям. Жители радуются. Сейчас сотрудники МЧС строят сооружение, которое защитит нас от селей. Местные жители довольны ими. Построят ограждение, и мы уже не будем бояться. В первую очередь хочу выразить благодарность всем сотрудникам МЧС и правительству. Сотрудники МЧС помимо укрепления берегов занимаются и развозом гуманитарной помощи малоимущим жителям. В рамках этой программы были привлечены граждане, у которых есть финансовые трудности. Они помогают сотрудникам МЧС, а в качестве зарплаты получают продукты. Мы также оказываем помощь и тем, кто не смог помогать, но также имеет трудности. Помимо укреплений берегов арыков, спасатели устанавливают габионные сетки. На сегодня 42% работ завершены. Мы планируем закончить работы к концу года. Всего же сейчас работы ведутся на 91 участке. В этом году в Баткенской области зарегистрировано 102 природных явления, из них 22 – это селевые потоки. Общий материальный ущерб составил 68 миллионов сомов. Дастан Гасканов, Нурказ Абдрахманова, Алату 24, Баткенская область. И на этом наш выпуск завершен. Я желаю вам всего доброго и до свидания.